Друзья мои, всем огромный привет! Покажу вам сейчас, чем я тут занимаюсь. Распутала свою Матильду, и вот что получилось. Посмотрите. Я хочу ее, это Хоя Матильда, Матильда Сплэш. Хочу ее накрутить на круглую вот такую опору. Меня спрашивали, где вы брали такие опоры, кто-то из вас, девочки, в комментариях. Это вот был какой-то период, в магазине Синсей были эти опоры. Круглые и в виде лесенок, разные были. Сейчас я их там не вижу. Может быть, на сайте есть. В общем-то, она у меня вот такая салатовая. Почему? Потому что на южном окне, вблизи южного окна, и она вот такая вот. Знаете, у большинства она темная, а у меня она нежно-салатовая. Подросла, регулярно цветет, дает цветоносики и вот такие вкусные ароматные корзинки с цветочками. Красота! Жорика вам не показываю, он на вас обиделся. Написали, что на канале слишком стало много Жорика. Поэтому Жорик обиделся и даже не обращает внимания на съемку. Не обращает внимания на то, что здесь такая шикарная Хоя и достает до самого пола, и можно поиграть. Но на самом деле он просто нагулялся, вымотался и спит. В общем, девочки, смотрите, какие у нас шикарные усы. Посмотрите, посмотрите. Да? Классные. Кстати, жду посылочку с 2 Хоями, с 2 лакунозами. Приедут, я вам обязательно покажу. Посылочка уже в дороге. Здесь у меня Хой в кухне как бы нет, только есть одна, которая здесь живет. Укоренилась и живет. Сейчас вам ее покажу. Достаю аккуратно, она здесь на верхней полке под искусственным освещением. Ее надо уже полить. Это Хоя Каудата Сильвер. Был когда-то у меня череночек, который вот даже не череночек, а усик. И этот усик было жалко выбрасывать, и я его высадила. И вот он такой красивый. Но единственное, смотрю, я когда закрепляла на опору, видите, ну, усик, конечно же, повел себя подобающим образом. Он засох. Хои очень не любят, когда их крутишь, что-то делаешь. В общем-то, сейчас я немножко ее пролью, просто водичкой, чуть-чуть. Кто захочет, у меня есть большая взрослая Хоя Каудата Сильвер. Но кто захочет, могу выслать новой почтой или Укрпочтой. Тут уже неплохая корневая. Она цветет белыми цветочками такими, как все каудаты, только каудата Gold цветет желтеньким цветочком, а это беленьким. Но мне очень нравится с такой красной яркой серединкой. В общем, сейчас здесь немножечко поработаю и посмотрим, что у меня выйдет. Эти косы надо заплести. Красопета. Красопета. Я думаю, что она у меня уже теперь будет не висеть, а где-то найду ей место, чтобы она стояла. Как-то уж и просто заставить Хою принять определенное положение. Я использую здесь и крокодильчики, и вот такой вот крепежный материал, такую липучечку. Можно намотать и одной и той же липучечкой много усиков схватить. Как получается, столько цветоносов здесь. Вау-вау. Сказать, что она прям на всех процвела, нет, но цветоносов много. Вот вижу усик тоже, такой, видите, засохший. Я его тоже срежу. Сейчас буду эту сторону распутывать. Тут вообще не пойми что. Девочки, я мало ее черенковала. Если надо, пытайте, спрашивайте. Смотрите, какой длиннющий. Или это не цветонос? Нет, это на такое ответвление вырастило. Видите, палочку, а на ней уже цветонос. Я подумала, что это такой цветонос длинный.
Ой, очень гроздь тяжелая, прям не знаю. Сейчас буду пробовать накрутить. Осталась вот эта ветка огромнейшая. И она тут вся какая-то, смотрите, она разветвилась вся. Обалдеть. Сейчас буду что-то думать, как ее оформить. В какую сторону ее крутить. Боже, она тяжеленная. Листики потом повернутся в сторону источника света. Здесь я не переживаю. Смотрите, мы еще в процессе. Я думаю, вот здесь еще прихватить где-то этот край. Вот такой веночек получается. Ну вот вышли вот сюда все краешки. Какие-то усики наверх уже можно направить. Вот, чтобы они дальше росли. Угу. Если им понравится вся эта моя затея, и они не передумают, можно зацепить их здесь. Как-то вот так сплести. Все-таки в веночке она лучше выглядит. Красивше. Сейчас пойдем посмотрим еще мои мелколистные, раз уже мы с Матильдой начали. Покажу вам, как у меня Ребекка цветет. Так, вот здесь какой-то усик пошел в сторону. В общем, надо будет потом... Сейчас я еще отрежу кусочек вот этого вот крепления такого текстильного. И вот здесь еще закреплю вот эту часть. Мне кажется, надо обязательно скрепить. Я воткнула держатель к краю горшка, потому что здесь вот у него, знаете, очень маленькое расстояние между ножками. И здесь пришлось бы прям вот травмировать куст. Так, сейчас пойду еще возьму крепление. Здесь хвачу, здесь не знаю, здесь, наверное, не стоит хватать. В общем, тут часть лежит прямо на горшке. Вот такая красота. Туда делся цветонос. Цветонос этот ушел сюда, но его можно вот так перекинуть. В принципе-то он уже скоро отцветет. Уже цветение держится дня 3-4. Я его наблюдаю. Очень симпатичная. Посмотрите, какая прелесть. Ну, на карнозы похожа, но без такого аромата, как у карноз. Слушайте, я, конечно, рассчитывала, что она у меня будет прям сплэшная, но все равно часть листиков более зеленая такая. То, что под солнцем, то, что больше попадало света, там, конечно, больше сплэшек. Но все равно ее, если в тенечек убрать, подальше от освещения, она станет более яркая, более зеленая. Ну вот, вот такой веночек получился. Здесь, конечно, немножечко безлад. Смотрите, вот цветонос, вот цветонос. Напомню, кто не знал или кто забыл, Хоя Матильда — это гибрид Хои Карнозы, первичный гибрид Хои Карнозы и Хои Серпенс. Кстати, вчера в Facebook листала и попалось мне фото продажи Серпенс полностью серебристые. Ну там, девочки, цена, конечно, 4 узлика, 4000 гривен. Ну, считайте, 100 баксов. 100 баксов, 4 узла. Ну, все, что новое, и то, у кого редко встречается, все имеет цену. Но я жду свои лакунаски. Идемте посмотрим на мои мелкашечки. Видите что? Вот этот вот кусочек прям просится на черенкануться. Прям просится. Но вот он тут в сторону уходит. Вообще выбился, так сказать, из всего фэншуя. Я его укореню. В общем, кто захочет Матильду, я вам предложу. Укореню. Сразу в грунт помещу. Вот такая хорошенькая. Мне нравится. Показать вам свою Ребекку. Она замечательная своим частым цветением. Это уже отцвела корзинка. Вот эта корзинка, смотрите,
Только открыла цветочки. Цветочки мелкие, как у лакунос, но такие, знаете, интересные, розовые с желтой серединкой. Даже больше, мне кажется, фиолетовые. И листики могут загорать, но у меня вот здесь 2 веточки. Листики еще не наросли, они такие мелкашечки. Здесь листва более крупная. Вот я сняла, видите? Многим не нравится, когда хвои так, ну, ссорят. Ну, что сделаешь? Пылесошу. Здесь вот уже много этих веточек. Хочу, чтобы она была пышная. Она пока еще в таком, знаете, транспортировочном горшочке. Но вот эти вот выбились из строя, прям растут такими длинными метровыми лианками. И потихонечку обрастают, и по всей длине дают цветоносы. Тоже отцвел и тоже сыпется. Прикольно. Так, здесь моя лакуноза эскимо. Она вообще-то сильвер. Видите? Вот. Там, где солнышко на нее попадает, она сильвер. Но часть веточек ушла зелень. Немножечко осталось сплэшика. Тоже часто цветет. Можете видеть множественные цветоносы. Интересная тоже хоечка. И чем она мне нравится? Тем, что я могу ее не полить вовремя. И кто-то реагирует очень болезненно на такие вещи. А лакуноза эскимо восстанавливается очень быстро. 2 полива, и она набирает тургор. Бывают прям листья, как тряпочки. Так что, если вы будете приобретать лакунозы, то вот именно у эскимо свойство восстанавливаться очень хорошо прослеживается. То есть уже испытано много раз. Дело в том, что она не прочь попить. И вот действительно быстрая такая, знаете, пересушка характерна ей. Нужно чаще ее поливать. Но в зависимости, конечно же, от размера. Смотрите, какой длиннющий у нее цветонос. Сейчас она не цветет, но когда цветет, она очень ярко ароматит. Сердечки мне нравятся, классные. Так, рядом с ней у меня здесь вот такую, смотрите, прям цвета буряка растит веточку, но немножко уже цвет переходит в зелень. Новые листья вот такие бурячного цвета, а потом они вызревают, эти листья становятся варигатные. Это Вайети триколор. О, здесь новый ростик. Я не видела. Класс. Такой шапочкой растет. Прям такая прическа. Мне нравится. Так, орхидея. Пытаюсь забрать лист. Она еще, эта орхидея, ни разу не цвела. Мне ее подарили. Но вот вижу цветонос. Наконец-то узнаю, что за орхидея. Так, сигилатис. Обычная сигилатис. Я ее вот так ращу просто вот ампельно. Обратите внимание, у нее длинный такой курочка ряба, я ее называю, листик. И вот такие прям, смотрите, какие. О, уже 1,5 метра длинные вниз не спадающие веточки. Мне очень нравится, когда так. Да? Класс. Ну, ни разу не цвела. Как ни странно. Я вот просматриваю каждую ветку, ищу хотя бы намек на цветонос, и я его нахожу. Вот вырастила цветонос на самом краешке, но бутонизации еще нет. Но я надеюсь, я же хочу посмотреть, как она цветет. Мне очень интересно, очень. Она здесь на хлорофитуме лежит и так вниз не спадает. Кто захочет, могу срезать вот так вот такой черенок. Видите, какое междоузлие? Вот вам срежу сразу вот так 3 узла и черенкуйте и высаживайте.
Прикольная. Смотрите, как она на солнышке приобрела такой интересный загар а-ля Альба. Да, прикольно. Вроде как обычная, да? Вроде ж обычная серпенс. Ой, серпенс, господи. Вроде как обычная хуя, не Альба. И вот есть веточка а-ля Альба. Видите? Смотрите. Как такое может быть? Вот так и появляются разные варигатные, альбовые варианты одного и того же растения. Смотрите. Вот чем не альба? Сигилатис альба. Ну, не совсем похоже, конечно, но вот видите, как по краям красное вот такое. Интересно. Интересно. Вот этот лист очень длинный. Красавица Хишкелиана варигата. Девочки, разрослась. Сейчас покажу вот так. Смотрите, как она на эту корзинку. Я ее вот так набрасываю. Цветет регулярно. Пахнет кисленьким. Мне очень нравится, как она пахнет. Сейчас укореняю несколько черенков. В тепличке хорошо укореняется. Смотрите, какая она уже, да? Вообще великолепно. Я для того, чтобы она вот так не мотылялась прям внизу. Вот так, да? Зачем? Я ее на корзинку забрасываю. Ее тоже, кстати, можно, как вот я сделала с этой веночек из Матильды, можно так ее сделать. Но она вообще невероятная. Невероятно. Если у вас вообще нет хой, вообще, купите себе хотя бы вот такую. Она такая праздничная. Такая замечательная вообще. Ну, не знаю, мне она очень нравится. Вот из всех хой мелкашек я бы ее вот отдельной строкой отметила. Сказать, что она прям сильно какая-то вредная, я не могу сказать. Ну, наверное, скорее всего, знаете, она когда вредная? На этапе укоренения и на этапе начального роста. Она может очень долго стоять, не расти, а потом вдруг по какому-то, знаете, как по взмаху волшебной палочки она начинает вот прям расти, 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 и все прекрасно. Все прекрасно, все замечательно. Ну и на контрасте сыграем после красавицы Хишкелианы, красавица Кранхиниана Black Leaves. Но она действительно красавица. Боже, сколько мы с ней много раз не находили общий язык. Но в итоге, смотрите, как здорово. Она разрослась. Смотрите, как новые листики блестят замечательно. Цвела один раз. Я уже даже не припомню, где этот цветонос. Возможно, я когда... А, вот он остался. Ура, он остался. Просто я девчонкам черенковала и думала, что я срезала вместе с ним. Я, бывает, черенкую, даже не смотрю. Есть цветонос, нету. Срезала, да и все. Но она необычная. И знаете, вот неплохо растет на фитильном поливе. Сейчас летом. Буду просто немножко поливать в межсезонье и давать ей слегка просохнуть. У меня был с ней казус, когда она полностью потеряла тургор. Я ее вот так обрезала, вот просто вот так обрезала. Ничего не потрошила. Но это было в другом горшочке, она уже пересажена после этого. Если пропали у хвои корни, обрежьте часть листьев, оставьте то, что осталось. Та какая-то часть корней, которая все же там есть, она просто обеспечит меньшее количество листьев. Это все почеренкуйте, там что обрежете, попытайтесь новые растения высадить, начеренковавшие. А это потом у меня, знаете, когда начала заново возродилась. Корни, видимо, там наросли новые, и она возродилась, и вот она перед вами. Какая красавица. Видела у девочек вообще такие шикарные кусты. У меня еще скромно. Ну, наверное, потому что я ее черенкую. Хотя я стараюсь черенковать те ветви, которые выбились и уже имеют там метровую длину. Мне хочется, чтобы она была шапочкой. Над ней вот это моя куртиси. Сейчас тоже смотрю у девчонок куртиси полностью серебро. Невероятно красивая. Но мне и это очень нравится.
Не знаю, когда-то она была очень популярна, сейчас как-то ее мало заказывают, но мне кажется, вот из мелкашек она самая вот одна из благодарных, которая вот с удовольствием кустится. Вот представьте, этот куст у меня за 2,5 года, ну считайте за 3, вот так вырос из одного узелка. Вот представьте, 2 листика, узелок. Вот так это наросло. Причем я делилась с девчонками, отсылала многим, кто желал. Неприхотливая, хорошая хоя, не цвела. Я не видела ее цветения. Я не знаю почему. У меня некоторые хои цветут без остановки. А казалось бы, вот куртиси не такая сложная. Вот вижу некоторые листочки в виде пики больше сплэша, на других меньше. Короче, не хочет цвести. Ну, не хочет, ничего страшного. Так, здесь у меня набирает свой объем ротондифлора. Очень она мне когда-то понравилась своими этими огурчиками, листиками прямоугольными. Замечательная такая дама. Настреляла мне усиков. О, еще сверху туда пошел ус. Я даже не видела. 1, 2, 3, 4, 5. 5 веточек, 5 направлений роста. Но она любит вот так сделать, подсушить, если что-то ей не нравится. Ну, посмотрим. Надеюсь, что вот эти длинные обрастут, я их не трогаю. Здесь у меня, по-моему, инфлата, да, инфлата тоже долго сидела. Мне очень нравится ее цветение, но вот за лето нарастила вот такие 1, 2, 2 вот эти пары листьев, видите, 2 узла. Вот это, по-моему, летняя прибавка, очень интересная. Ну, дождусь, надеюсь, когда она разветвится. Пока что она идет вот этим единственным черенком, как я купила, вот так она ему идет. Еще 2 мелкашечки, ну, я причисляю их к мелкашечкам. Это вот такой мой любимчик. Еще один сигелатис, девочки, вот он цветет в очередной раз, чем меня очень радует. Смотрите, какая красота, да? Обалдеть. Нравится мне эта милота в сочетании с цветом листьев. Прям вау, вау, вау. Красавчик. Стоит у меня здесь на южном окошке. И вот на круглой опоре я его так направляю, усики. И тоже так по кругу его формирую. И еще один. Сейчас мы к нему доберемся. А этот еще один Буртони или DS70 или Цанги, по-разному называется. Ну, этот всегда в цвету, счастлив. Это варигатный вариант. Новые листики у него с розовинкой. Вот такой красивенный терракотовый окрас у него. Смотрите, как красиво окрашен листик. Ну, естественно, после отцветания вот такая картина. И на полу у меня всегда под ним насыпанной на подоконнике. У него очень много цветоносов, посмотрите. Просто не сосчитать. Буртони моя любовь. Девочки, делюсь с ним охотно. С вами им. Делюсь им с вами. Очень охотно. Вот недавно подвязала здесь его веточки, потому что они здесь на орхидеи ложились. Так, и вот недавняя наша пересадка. Посмотрим, как себя чувствует эта красота. Так, это Николсони Нью Гвинея Хост. Здесь я срезала череночек, что-то вижу. От того, что я поменяла ему место жительства, немножечко листики пожелтели, мне кажется. Либо это солнечный свет. Он стоял под лампами, а сейчас поставила на окошко. Изменила ему условия содержания. И вот этот лист вроде желтит. Так, может он пересох, девчонки? Может я его забыла полить? Нет. Он у меня полит был. Хорошо. Это он так быстро просох. Да еще и на окне. Все. Сейчас вам говорю всем счастливо. И отправляюсь поливать этого красавца.
прям чувствую, горшочек уже совершенно просохший. Так что вот такие вот мелкашечки нарядные у меня здесь растут. Всех обнимаю, всем мира и добра. Пока-пока. Нам 4 месяца, мы спим в своей люлечке. Мы хорошие песики. Мы не спим в кроватях. Спим у себя. Вот так вот. Нагулялся, устал. Мамина бубочка.